Бытует мнение, что счастье – это дар, а мудрость – боль ошибок, гонорар. Когда мы точно знали, где найдем, и точно знали бы, где это потеряем, не стали бы из искры мы раздувать пожар. Я часто вечерних молитвах просил: Отец мироздания, молю. Я часто жалею, о чем говорил, и редко о том, что молчу. Друзей льстивых речи и хвалебные оды, как правило, нас развращают. Угрозы врага и плохая погода нас лечат, трезвят, исправляют. Кто счастье не ценит, тот близок к несчастью. Кто время не ценит, к забвенью. Нам вторил пророк: не забудьте урок, кому все обязаны своим появлением. Я вижу во сне белоснежные блики, как рой паутины, окутав меня, пытают, как будто бы ищут признания, забыв, что давно приручили меня. Я крик аллегории слышу так четко, как слоган молитвы заучен: кто агнцем станет на заклании Божьем, а кто самодержцем могучим. Когда б мы культурой своей дорожили, не дав приземлиться пороку, на головы наши, на площадке раздумий, не дай прозвучать злому року. Великая победа, что знает человечество, победа не над смертью, и верь, не над судьбой. Вам засчитал очко судья, что судит суд небесный. Только одну победу, победу над собой. Когда в поступках, действиях своих ты чист, когда тебе пророчески все абсолютно ясно, когда прозрачно чистой душой слагаешь стих, понятно чистому все абсолютно грязно. Однажды мне приснился сон, где я, любимчик Бога, где властью, услужением и лестью окружен, где мог повергнуть в прах любого. Среди них пытался я найти друзей. Под тяжким грузом власти бремени однажды мудрость мысли я постиг. Друзья — лишь мелкие воришки отпущенного мне Богом времени. Когда мы видим горизонт, мы видим грань земли и неба. Как нам понять и где найти ответ? Где миг души покоя? И где найти тот край насущный хлеба? Нас учит жизнь пройти дорогу чести, не искушаясь на момент лжи, чтоб различить смогли б мы дифирамбы, лести, чтоб не налили сами яд сосуд души. Все покупается и продается, и жизнь откровенно над нами смеется. Мы негодуем, мы возмущаемся, но продаемся и покупаемся. История любви у всех бывает разной. Бывает пылкая, бывает грустной, бывает и несчастной. Бывает так, что чувства через мозг пролезть
не могут от сомнений, что уберег все, что нажил, то и получишь без сомнений. Я повествую только о своем, что в жизни много разного, и в нем мы усмотреть должны все краски бытия и быта, чтоб не остаться у разбитого корыта. Нам жизнь всегда подарит шанс, кого любить, кого нам ненавидеть дружно. И главное, поверьте мне, не спутать реверанс, чтобы не кланяться тому, кому не нужно. Любить и быть любимым – это счастье. Вы берегите от простых ненастий и, взяв бразды любви совместно жадно в руки, не отпускайте никогда, даже живя в разлуке. Нам жизнь подарит много испытаний, подарит море счастья и непростых скитаний. Так помните, храните ваши чувства, чтоб не остаться одиноким в час безумства, безрассудства. Желаю счастья всем, кто любит и любим. Ведь жизнь без красок делает безликим. И мир, и жизнь, и радость, и любовь. Любите, чтобы вас любили вновь.